тахпахами. Я потрясена была. Я много тахпахчи знала, но чтобы вот исписаны были вот эти тетради тахпахами, это уже писательство по сути. И я, обнаружив это, насела на нее и давай все время напоминать, требовать и так далее. Но, знаете, можно с кого-то и напоминать, и требовать, но дело не пойдет. Это уже, если писатель, то он писатель. Вот таким образом обнаружилось, благодаря этим 4 твоим тетрадям, сшитым. Ну все, с праздником. Как моя бабушка говорит, а иначе все равно он не одержал на мир сверхелити. Самое смешное было, как меня в Союз писателей принимали. У меня было, это было 90-е годы, у меня было прединфарктное состояние, дочь учится в Петербурге, денег не дает, голодают, отправить нечего, зарплаты нет, выдали зарплату тюлям. Ну, в общем, вот такое было. И вот у меня такое состояние, и Галина Григорьевна, 50-летие Союза писателей было, приехали, значит, со всей России и дальше, и союзных республик писателей принимать, значит, нас. А я, неделю уже идет конференция и все такое, а меня все нет. Галина Григорьевна звонит. Ты когда появишься, мы тебя тут хвалим, а тебя все нет. Где же, говорят, ваша хваленая Курбежекова-то? Я говорю, у меня инфаркт почти. Она говорит, если я, говорю, там умру. Она говорит, зато умрешь членом Союза. Ну, там, а самое потом смешное, я приезжаю быстро, говорит, 30-40 минут осталось, говорит. Я такси, в те времена такси-то не было, какого-то поймана таксиста. Короче, отдала какие-то в те времена большие деньги, приехала. И, короче, там стол. Я же тороплюсь, после меня еще ту Винку, Зою, по-моему, должны были принять кого-то еще. И я свои тетради-то, там свои тахпахи и чужие, но перевод мой, народных тахпахов, мой перевод. Я, короче, все уронила, все у меня закладки выпали, все торопят. Я сгребла, Галя говорит, пой уже что-нибудь. А она говорит, еще поет. Ну пусть поет, пой уже что-нибудь по-хакасски. Говорит, как нельзя уже. Ну, я забрала, открываю, а там народный тахпах. Сейчас я его спою на... Я не сильно занимаю время? Нет. Спою на хакасском языке, это тахпах ашкольских певцов. А я перевела на русский язык. Ну, потом, что было, скажу. Ой, какая же мелодия-то? Ағоқ тасқылы менде сығарда, ақ борам үніп сықабын. Ағоқ тасқылдан мен оқинерді, күміс езерім шүктенді. Ну, на хакасском спела. Теперь говорю, смотрю, русскоязычная аудитория. Я говорю, я еще и на русском пою. Я перевела. Галина Григорьевна по-хакасски говорит, «Коглябя». Она переводы мои не видела. «Не пой», говорит, по-хакасски говорит, «Не пой, как бы тебе хуже не вышло». А по-русски говорит, «Коглябя поздно, хомейс фарбазн». А по-русски говорит, «Товарищи, уже времени-то совсем мало». Я потом запела на Белогорье восходил, на белогривом скакуне конь пал с вершины не сходил, седло казалось в тягость мне. А там поэты сидели, все так закачали, захлопали. Я тут осмелела. Я сначала говорила, я не в голосе, у меня же было состояние прединфарктное. А тут это, я говорю, у меня еще тахпахи есть, еще спеть. Все сказали, хватит, мы и так видим, что поэты. Так это.